Здравствуйте, мои дорогие! Если кого-то мучает сильный кашель, попробуйте следующее. Возьмите капустный лист, опустите его в кипящую воду на 1-2 минуты. Смажьте его медом и положите на грудь. При сильном кашле 2 листа. Один на грудь, другой на спину. Хорошо держит лист всю ночь, облегающая футболка. А на утро от листа почти ничего не остается. С медом он впитывается в кожу, оказывая целебное действие. 3-5 таких процедур, и кашля как не бывало. Вот и все очень просто. Если понравилось, подписывайтесь, ставьте лайки, пишите и будьте здоровы. До новых встреч!